Здравствуйте, ЖК Маяковского. Здесь у нас откосы под покраску, здесь стена под покраску, тут у нас вот такие вот обои фактурные, интересные. Но сейчас речь пойдет про потолки. Потолок гипсокартоновый, но он сделан парящий, то есть здесь специальный профиль для того, чтобы у нас потолок не соприкасался со стеной. Во-первых, это круто смотрится. Во-вторых, малярам, конечно же, упрощает работу делать примыкание потолка и стен. То есть это проще. И, в-третьих, просто само по себе, извините меня, это смотрится вообще иначе, нежели гипсокартон, когда сразу состыковывается с потолком.